Человек, когда переключает каналы, он ждет от канала разнообразия. То есть и политика, и кино, и спорт, и развлекательное что -то. Как идея фикса-то классно, чтобы, да, это было прозрачно, вот, а как оно на практике будет? Это общественное телевидение, чтобы оно было, конечно, да. Это мы же пенсионеры, поэтому за, конечно, мы много за. платить не можем. Сложно сказать про телевидение, потому что сейчас все-таки интернет, как-то мы пользуемся всем интернетом чаще, чем. Телевидение. Поэтому всю информацию необходимую мы находим в интернете. В России, допустим, сделали общественный канал, но он как бы политику Кремля все-таки продвигает. Там нету как бы две точки зрения не показывают. Как, как будет в нашей стране интересно посмотреть. Это получается общественный рычаг, который будет работать в нормальном направлении. То есть нужна реальная картина. То есть независимая от олигархов и от других власть придерживающих. Ну не знаю, я просто у меня нет времени на него. Может быть, и на это тоже не будет времени, как и сейчас. Все, что мне надо, любую информацию получаю из интернета, зачем это запускать в ящик? Если мне надо, мне моего монитора 27-дюймового будет хватать. До, до 100 гривен, то угол. Если бы это действительно было такое общественное, действительно, телеканал молодежный, общественный. Телевидение это один из таких очень весомых способов средств влияния на общественное мнение. И, конечно, люди, которые сейчас влияют на наше общественное мнение, вряд ли когда-нибудь согласятся отдать или хотя бы поделиться своими полномочиями. Было бы интересно, неплохой проект. Я бы, наверное, смотрела. Оно-то интересно, да, но я бы вряд ли платила. Ну, просто потому что то, что мне интересно, я так могу найти в интернете. Где я хорошая, ну, надо думать. Рекламу приберите, машины его повернем. Украинский народ это как будто вот дети, которым говорят, типа, хочешь там кушать уже жизнь мороженое? Они говорят, да, типа, я хочу кушать уже жизнь мороженое. Ну, вот так так. то же самое, я думаю, что и украинский народ, который если выберет себе контент, то это будет... И то, я думаю, как он выберет себе контент, а правильный. В интернете, чтобы он был, если людям там это очень понравится, то они можно выводить На телебачення. Щоб спілкування було з різними слоями населення і незалежності, щоб не було нічого проплачено. Взагалі я телебачення не дивлюся, оскільки ну, дуже суб'єктивна думка там, висловлюється. Фінансово да, підтримати, В принципі, так. Да. Просмотрами, лайками, що нібито таке, так. Да. Якщо спочатку він інтернет-канал, а потім ну, думаю, так. Да. Було б бы неплохо. Булоки збирають день щоб. Будь подписчиками этого канала.